Всем привет! Вы на канале Хитрые Ежи. Вон там облака белые, гора, там раньше была свалка, лес, парковка. Там деревня, там ее не видно. Рыжие окно, там видите, сразу что-то залезает. Вот это вот опора. Вот эта опора сразу залезает. Вот. Это вот солнце. Сейчас вот так вот. Не знаю почему. Всем пока. С вами был канал Хитрые Ежи.